Евгений Евтушенко. Третий снег. Читает Денисов Данила. Смотрели в окна мы, где липы чернили в глубине двора. Вздыхали. Снова снег не выпал. А ведь пора ему, пора. И снег пошел. Пошел под вечер. Он, покидая высоту, летел, куда подует ветер, и колебался на лету. Он был пластинчатый и хрупкий, и сам с собой был смущен. Его мы нежно брали в руки и удивлялись, где же он? Он уверял нас, будет, знаю, и настоящий снег у вас. Вы не волнуйтесь, я растаю. Не беспокойтесь, я сейчас. Был новый снег через неделю. Он не пошел, он повалил. Он забивал глаза метелью. Шумел, кружил, что было сил. В своей решимости упрямой хотел добиться торжества, чтоб все решили. Он тот самый, что ни на день, ни на два, и сам себя таким считая, не удержался он. Если он в руках не таял, то под ногами таять стал. А мы с тревогой все чаще опять глядели в небосклон. Когда же будет настоящий? Ведь все же должен быть и он. И как-то утром, вставши сонно, еще не зная ничего, мы вдруг ступили удивленно, дверь отворивши. На него лежал глубокий он и чистый, своей мягкостью простой. Он был застенчиво пушистый и был уверенно густой. Он лег на землю и на крыши, всех белизною поразив. И был действительно он пышен, и был действительно красив. Он шел и шел в рассветной гамме под гуд машин и храп коней. И он не таял под ногами, остановился лишь плотней. Лежал он свежий и блестящий, и город был им ослеплен. Он был тот самый, настоящий. Его мы ждали. Выпал он.